И всем привет, ребята, С вами я, я Тай Маджисер. И всем привет, ребята, всем привет, зовут моя Якси и Маджисер. В, празднование. праздновании. Привет, Вообще, вы можете забрать халявный чит. Прям сейчас, да. Возьми что-нибудь похавать. А, а, если не хавайте, то не знаю. Просто давите и скачите, потому что это реально имба. Вот, вот такие вот, вот менюшечка, правый shift нажимаете чит new код. Тут все может можете тему выбрать. Короче, полная имба. Да, полная имба. Пушка, вот так вот меч. Вот так вот все выглядит. Да, и это чит вина подходит и на версию 1.16.5. Да, он подходит на 1.16.5. Короче, и вы можете играть на Real World, на фантайме на Funny, на Meta на, на Real World. Я сейчас кстати, на нем играю. И, и заходите на 22 игры. И играйте вместе со мной. або нет. Короче, сейчас вам с... все, прям, ну, все расскажу. Заходим в любую пошуковую систему. Короче, да. У меня, допустим, это будет Google. Чит на 1, 16, 5. Короче, и пушим учить на 165 и ставлю ста вниз и переходим на другую страницу и тут будет minecraft.com заходим там будет 4 minecraft 165 чуть-чуть вниз и под этим читом Expansive будет чит new Code. Мы на него нажимаем. Тут можно скачать файл лаунчер, вот такую-то, вот, короче, начало страницы все так будет менюшко выглядеть да тут тему можно поменять короче и полно я так скажу полно мое чуть-чуть залагал но ничего страшного сейчас отлагаю чуть-чуть лагая как о, все отлагал. Еще А не, еще расла. Короче. Штаб. Блин, что с интернетом? Скажите, пожалуйста. Скажите. Короче. Утаем сюда может тут плащ на получить. И нажимаем звонить код, у вас, короче, м -м, скачается вот такие. сейчас покажу. Вот такие вот этот архивчик. Вы его открываете. Сейчас. Во, во, во. У вас такие вот такие вот архивчик, вы его открываете. Вы заходите в целаунчер нажимаете папочку тут. Ну, я открываю майнкрафте Майнкрафт, мне mm -hmm. надо. И у вас будут такие, короче, точка Майнкрафт. И убираете versions. Берете. О, сейчас, подождите, закрою видеозаписи. Открываем и прокидываем туда new код. Бачите, видно, у меня уже есть. Все, закрываем эти все папки, нажимаем готово, готово. Ну, сами не готово что вы поняли, и нажимаем обновить, и 116, там, где будет 1165, будет n код, Это означает, new код, кто не знал, и нажимаем войти в игру. У вас там, короче, загружается, выбираете список серверов и заходите на рандом ну и на какой сервер, короче. Да, у меня сервер, вот, что вы дальше делаете? Нажимаете на правый shift. У вас, короче, вот тут и есть. Вы себе все настраиваете, все, как вам надо конфиги тут все есть вы можете короче настроить супи вот все короче килаура боже короче полная имба хочешь такие самые меч типа чтобы вин так далеко будет был, можно будет так быть легкую сейчас вам покажу нажимаете правый shift выбрать рендер дальше включает свинка если выключить, то будет так. А если включить, будет вот так. И выбираете тут все, как вам надо. Вот так вот, вот, вот так. Значит, все, как хочет. Вам уже не будет видно, как типа, я использую щит. но я его использую. Да, вот это так надо. Хоч выбрать эту супер тему, делать все, что хочет, хочет так такой там там New там костом свинка, барчеста, Кей Бинс. Нажимаем сюда, нажимаем, сей рендер и сей, не, вроде бы uh, Movement Command. Сейчас подеблюсь, я то чуть-чуть. О, выбирает вот этот дисплей. Вот, короче, включается все. Аспект не рекомендую. У вас будет вот так вот. <laughs> не рекомендую. Конфикс КФГ вы можете все скачать. Тут выбирается все. Тему, короче. Все, как вы захочет. Да. Все, как захочет. Um. сейчас вот так напишу. Допустим, ну, напишу HOMES. А, да, я туда может уже если И все так делать. Нажимаю. Хочется заказ, а там эти цветы. Там 45 FPS. то есть поставить, то все делаете. Вот тут просто нажимаете на Т. А вот там, де вписать команду. На Т английскую, або на Т. Або на Украинскую. Або на... Биле буквы ю справа будет типа ну крапка по-английски типа там будет крапка значок палочка типа чтобы писать команды нажимает и может вот так выбрать т вот так вот выбрать может короче да надеюсь что вы поняли ребята и сейчас перейдем короче mc сейчас пройдем, допустим, давай, я не знаю, каких еще... А, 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 поищем что-нибудь. А, лист. Вот это вот стаффлист, Там админы, короче. Ой, понял. И там, короче, стаффлист, нам, короче, все. все.